Есть очень известный стереотип, что лес должен быть зимний и рубка должна быть зимняя. На самом деле это абсолютно не обязательно и не так. Что происходит? Лес заготавливается зимой, это факт. Где-то с конца ноября по конец марта. Хорошо, тогда получается, это не стереотип. Лес должен быть зимний. Лес должен быть зимний. А рубка тоже зимняя? Нет, Или это фигня? это не обязательно. Если в компании и на производстве есть время, да, мы делаем эти срубы. А когда наступает зима, мы ребятам, всем нашим клиентам уже с сентября начинаем говорить: ребят, готовьтесь, заключайте договора, и вот мы знаем, что у нас уже есть определенное количество договоров, кому нужно привезти лес. Естественно, мы везем в первую очередь им и берем про запас всегда дополнительно. Мы его обрабатываем, антисептируем, и просто он ждет своего клиента.